Арт-кафе «Господин Ветер», авторская песня и передача 5. Осиянное слово, часть 1. Здравствуйте, дорогие наши телезрители. Арт-кафе «Господин Ветер» приветствует вас. Сегодня наша встреча посвящена одному из, наверное, самых блистательных периодов в истории русской литературы. Период этот называется «Серебряный век». Сегодня вы услышите массу песен на стихи замечательных, выдающихся поэтов этого времени. И я с большим удовольствием хочу представить нашего гостя. Это известный композитор, легендарный композитор Владимир Щукин. Здравствуйте, Володя. Добрый день. Ну что ж, по традиции начнем нашу передачу с песни. Да, конечно. Сегодня я вижу особенно грустен твой взгляд, и руки особенно тонкие, колени обняв. Послушай, далеко на озере чат изысканный бродит жираф. Ему грациозная стройность и нега дана, и шкуру его украшает волшебный узор, с которым осмелится спорить одна лишь луна. Дробясь и качаясь на влаге широких озер, вдали он подобен цветным парусам корабля, и бег его плавен, как радостный птичий полет. Я знаю, что много чудесного видит земля, когда на закате он прячется мраморным гробом. Я знаю веселые сказки, таинственный страх про черную деву, про страсть молодого вождя. Но ты слишком долго дыхала тяжелый туман. Ты верить не хочешь во что-нибудь, кроме дождя. И как я тебе расскажу про тропический сад, про стройные пальмы, про запах немыслимых трав. Ты плачешь, послушай, далеко на озере чат изысканный бродит жираф. Спасибо. Николай Степанович Гумилев. Да, Николай Степанович Озеро Чат. В 21 году Николай Степанович Гумилев был расстрелян. И
когда командир расстрельной бригады, ведь все-таки у Гумилева был шанс, да? Командир расстрельной бригады обратился к строю с такими словами: поэт Гумилев, выйти из строя. И услышал в ответ: здесь нет поэта Гумилева, здесь есть кавалер 2 Георгиев, русский офицер Николай Гумилев. В ту ночь расстреляли еще 72 человека, и в том числе был и князь Ухтомский, много, в общем говоря, фамилий, и по разным данным подпись под расстрельным документом вроде как даже поставил сам Ленин, но мы сейчас не беремся уже обсуждать эту тему. Итак, Николай Гумилев, вот лично ты когда пришел к его творчеству? Вообще, когда открыл его для себя? Вообще, это почти что было единственное стихотворение, напечатано в советское время. Потому что он был не совершенно... И сразу такое откровение, открытие, да? Да, то есть это необычная экзотика. Это одно из самых таких популярных, я бы сказал, и стало. Ну, еще «Капитана» его, конечно. «Капитана», конечно. Удивительная его поэма, так сказать, все это морская тематика, все это. Так-то, в общем, он был уже запрещенный, он же как враг народа. Да. Как Белогвардеец. Да, белогвардеец. В свое время и Ахматова были запрещены, Цветаева, и Мандельштам. Ну, в общем, почти что весь Серебряный век и был запрещен. Вот. И помню, мои друзья, которые учились в Литинституте, они разыскивали такие стихи в Румянцевской библиотеке, ну, которая от Ленина, да, она Румянцевская библиотека, и они мне как бы выдавали эти тексты, и для меня это, конечно... То есть ты имел возможность работать с закрытыми текстами уже в то есть они, в советское время, тогда Волошина они мне дали, вот, Волошин тоже был запрещен. Кстати, Волошин с Гумилевым стрелялись. Ну, да, была такая история. Да. Вот, поэтому для меня вот, да, когда такая интересная поэзия тебе открыта неожиданно, и такая романтичная. То есть ты открыл для себя задолго до перестройки? Ну, в общем, да. Потому что... И задолго до перестройки узнал вообще как бы о Серебряном веке, потому что ведь многие совершенно даже и не знали. Я помню, только что-то слышали. очень где-то, может быть, там в какие-то года выпускалась малая серия вот «Библиотека поэта», и там, помню, Мандельштам вышел, или там большой, и мы, помню, брали эти сборники, чтобы переписывать от руки, потому что, ну, фотографии тогда не было, это ксероксы, все это. Но я, например, с большим удовольствием переписывал от руки, переписывал. Помню, мне дали Мандельштам, и я находил удовольствие. Ну, такой труд Нестора летописца, который все это переписывает. И это у меня как бы лучше моторика, когда я пишу, тогда я лучше запоминаю. Даже вот когда тексты... Но вообще на модальном уровне, конечно, да, через осязание. Строка ведь она также осязается, как... Да. То есть это, конечно, спаси Господи, что вот... Нам вот мы в том времени живем, когда вот это было все под спудом, и потом все это открылось, и мы, в общем, свидетели этих Шило открытий. в мешке не утаишь. Да. Вот. И я хочу просто еще дополнить буквально в 2 слова о Гумилеве. Ведь это был, помимо того, что это был поэт, драматург, прозаик, он еще был путешественником. Знаменитый его африканские путешествия, и его знаменитые стихи, кстати говоря, «Озеро Чад», это именно оттуда. И еще это был первый, пожалуй, создатель поэтической школы. Такой акмеизм, вот это его... Нет, я сейчас имею в виду не акмеизм как направление, а именно стихотворная школа, куда приходила молодежь, и он обучал культуре стихосложения. Да. Это как раковина какая-то там название. Да. И Адоевцева еще. Адоевцева, да. Кстати, можно гитару? Да, конечно. Вот как раз к этой теме я спою песню. Я не знаю, слышал ты ее, нет? Какой-то 21 год. Портрет царя, как злая шутка,
какой-то там переворот. Нева штыком сверкает жутко. Нести засохший хлеб тайком для недотроги ученицы. О, Боже, как же далеко с руки слетевшая синица. Как далеко горит свеча немого замка в черных скалах и озеро с названием Чад. Лишь запах затхлый из подвалов. Гори меж пальцами строка, живите, колдуны и маги, гори строка, гори, пока горят сердца огнем отваги, гори, пока, хотя подна душа полна святого вздора, пока срывает с плеч весна ветрами плащ конкистадора, пока срывает с плеч весна ветрами плащ конкистадора, пока труба не скажет нет губам, не знающим смирения, прекрасна будет смерть вдвойне. На высшей точке вдохновения с трибуны крикнуть: господа! Назло кожанкам меднолицым, чтобы восторженное да прочесть во взгляде учениц, бежать и воронье дразнить, и обижаться, как подростку, и с беспризорником смолить в подвале затхлый папироску. Гори меж пальцами строка, живите, колдуны и маги, гори строка, гори, пока горят сердца огнем отваги, гори, пока, хотя подна душа полна святого вздора, пока срывает с плеч весна ветрами плащ конкистадора, пока срывает с плеч весна ветрами плащ конкистадора. Спасибо. Спасибо. У него ведь, помимо того всего прочего, собственных заслуг, первая жена у него была тоже блистательная, Анна Андреевна. Да, он даже запрещал писать стихи. Да. Анна Андреевна Ахматова. Ну, может быть, да, продолжим. Да, потому что в свое время я создал такую пластинку, которая в начале века так и называется, и 7 лет пробивал эту пластинку, потому что она была вот как раз почти из всех запрещенных поэтов, то есть Цветаева, Ахматова, Гумилев. Ну и мне тоже говорили, а кто будет вообще слушать эту пластинку, все это. Я как бы там выстраивал именно все песня за песней, чтобы вот как бы даже после «Жирафа» у меня как раз шло «Летний сад» на стихи Ахматовой, как бы я их соединил, вот, потому что здесь чудеса искусства могут происходить у нас, и поэтому для меня очень важно такое соединение. Хочу в тот единственный сад, где лучшее в мире стоит из-оград, где статуи помнят меня молодой, а я их под Невскую помню водой.
царственных лип, не мачт корабель, мерещится скрип, а шествию тени не видно конца. От вазы гранитной до двери дворца, и замертво спят сотни тысяч шагов, врагов и друзей, друзей и врагов, и лебедь, как прежде, плывет сквозь века, любуясь красой своего двойника, Там шепчутся белые ночи мои о чьей-то высокой тайной любви, и все перламутром и яшмой горит, но святый источник таинственно скрыт. Прекрасно. Ну, Серебряному веку посвящены огромные исследовательские тома. И, собственно говоря, наконец-то изданы полные собрания сочинений всех ведущих поэтов Серебряного века. Вот понятно, я так уже твое направление угадал. То есть ты неравнодушен был и остаешься, наверное, как миистом, да? То есть это вот группа, замечательная так группа из 6 что, человек. Да, у меня просто как-то вот очень легко пишутся песни на их стихи. Вот на Бориса Пастернака я пытался писать тяжело, вот совершенно. А вот берешь там Мандельштама, Цветаева, Ахматова, Гумилева на одном дыхании. Прям сразу вот что для тебя выходит. акмеизм? Ну вот в сравнительной я, например, в ощущениях. Леш, я совершенно в этих направлениях ничего не понимаю. Что акмеизм там, имажинизм, там, потом это футуризм. Да. Для меня просто есть хорошая поэзия и плохая поэзия. Вот для меня вот только два направления: хорошая и плохая поэзия. Ну, конечно, футуристов было тогда сотни, а мы знаем Маяковского, там, да, акмеистов было тоже много, на самом деле, не только эти основные 6 человек, а мы знаем. Естественно, есть стихи. Они же иногда переходили из одной группы в другую, были акмеистами, потом стали совершенно к другой. То есть это как бы вот, ну, наверное, людям необходимо было какое-то вот общее звено, которое они могли бы вот общаться и, ну, назвать это Акмы, камень, там, камень. То есть для них... У Мандельштама книга была названа «Камень», поэтому... Ну что, может быть, продолжим тогда об акмеистах. Осип Емельевич тогда. На бледно-голубой эмали какая мыслима в апреле, березы ветви поднимали, и незаметно вечерели, узор точенный и мелкий, застыла тоненькая сетка, как на фарфоровой тарелке, рисунок вычерченный метко. Когда его художник милый выводит на стеклянной тверди в сознание минутной силы, в забвение печальной смерти, узор отточенный и мелкий, застыла тоненькая сетка, как на фарфоровой тарелке, рисунок вычерченный метко.
только детские думы лелеять, все большое далеко развеять, из глубокой печали восстать. Я от жизни смертельно устал, ничего от нее не приемлю, но люблю мою бедную землю. От того, что иной не видал, я качался в далеком саду на простой деревянной качели, и высокие темные ели вспоминаю в туманном бреду. Только детские книги читать, только детские думы лелеять, только детские книги читать. Замечательно. К сожалению, время нашей передачи, да, неумолимо катится к своему логическому завершению. И у нас, я бы очень хотел, чтобы именно в этой передаче прозвучало имя еще одного поэта Серебряного века. Это, конечно, имею в виду Марину Ивановну Цветаеву. Может быть, Хорошо, вот... да, конечно. Лучи широкие шинели напоминали паруса, чьи шпоры весело звенели. И голоса, и чьи глаза, как бриллиант, на сердца оставляли след очаровательные франты. Минувших лет, одним ожесточением воли выбрали сердце из колумн цари на каждом бранном поле. И на балу оса храняла длань Господня, и сердце матери вчера, малютки, мальчик, сегодня. Офицера, вам все вершины были малы, и мягок самый черствый хлеб, о, молодые генералы. Своих судеб 3 сотни побеждало 3, лишь мертвый не вставал с земли. Вы были дети и герои. Вы все могли, вы чьи широкие шинели напоминали паруса, чьи шпоры весело звенели. И голоса, чьи шпоры весело звенели. И голоса. Настоящая гусарская, не баллада, гимн, наверное. Да. Я, кстати говоря, много песен слышал на эти стихи, но вот, положа руку на сердце, без всякой лести, хочу сказать, что вот твой вариант мне почему-то нравится больше всего. Спасибо. Даже вот этот вариант, который в фильме звучал, вот этот романсовый, как-то вот все-таки здесь должен быть именно драйв. Но, к сожалению, время нашего... Жалко-то как. Ну, я думаю, дальше мы продолжим эту серию замечательную. Обязательно. Передача о нашей поэзии. Осиянное слово, конечно, не прощается. На этом разрешите попрощаться с вами, пожелать всего самого доброго. До новых встреч.